Добрый день, тротуарные новины. А скажите, почему вы решили именно здесь дорогу переходить? Нам тяжело там по ступенькам. По ступенькам и, очень тяжело. А мы вот это аккуратненько вот сюда со скорей дали, и нам дальше. Понятно, спасибо большое. Добрый день, тротуар не новый. А почему вы именно здесь решили перейти дорогу? Я всегда... Понятно, спасибо. Удобней? Нет, да. Спасибо. Добрый день, тротуар не новын. Скажите, а почему вы именно здесь Какие переходите? Новын? Тротуар не? А неудобно. неудобно через переход, да? да. Спасибо. Добрый день, тротуарные новыны. А почему именно здесь переходите дорогу? Получилось. Не подумавши просто, Не подумавши, да? Так... Спасибо большое, извините. Тротуарные новыны. Скажите, а почему именно здесь переходите дорогу? Меня высадили вот на этом углу. Понятно, спасибо большое. Пожалуйста. Добрый день. А почему решили здесь перейти дорогу? Здесь решили перейти дорогу. Добрый день, тротуар не новый, а почему именно здесь решили перейти дорогу? Ну здесь переход обустроен, вроде да, бы. Переход, но... сейчас больна, уже, уже Понятно, спасибо, извините, пожалуйста. Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь решили перейти дорогу? Мне ближе сюда. Понятно, спасибо. Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь переходите дорогу? Я обхожу лишний раз все лестницы. У меня очень болят Спасибо. Плюс. Спасибо. Меня никто не спрашивал, когда их простраивать. Спасибо. Добрый день. Полтавский тротуар не на вынос. А почему именно здесь переходите <с дорогу? <с У меня клаустрофобия переходов. Спасибо. Ну и соответственно на автобусной остановке уже организовывается целая автостоянка. Добрый день. Тротуар не на выносить. А почему именно здесь переходите? Вы знаете что, мне так тяжело ходить, себя еле держу. Все понял, Я спасибо. Я не могу под... опуск... Спасибо. Извините, пожалуйста. Все нормально, спасибо. Я не то, что нарушаю специально, но спасибо тяжело большое. ходить по переходам. Спасибо большое. спасибо Добрый день, тротуар новины. Скажите, а почему именно здесь переходите? Как получилось? Добрый день, Полтавский тротуар Ненавыны. А почему вы именно здесь переходите дорогу? Добрый день, Полтавский тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь вы переходите дорогу? Привычка с детства. Спасибо большое. Традиции не меняют Спасибо. Добрый день, тротуар не на вынос. А почему именно здесь переходите дорогу? Так удобнее, чтобы две ступеньки вниз, Понятно. Не люблю ступеньки. Спасибо большое. Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь переходите? А я не переход. Понял, спасибо. А вы молодой человек. Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь переходите дорогу? То, что тяжело. Понятно, спасибо. А вы почему здесь переходите? Не приняли не решение не такое. Не да, не тяжело Спасибо большое. Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь приняли решение перейти дорогу? Не люблю переход спускаться, мне не важно. Вашка, да? Спасибо большое. Добрый день. Тротуар не на вынос. а почему именно здесь переходите? Почему? Потому что спешу Спасибо большое. Добрый день. Полтавский тротуар не на вынос. Девочки, а почему не через переход переходим? Что вам помешало? Добрый день, тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь переходите дорогу? Удобно. Спасибо. Тротуар не на вынос. Скажите, почему именно здесь переходите? Ничего не скажу, я охватываю. Извините. Добрый день, Полтавский тротуар не на вынос. Скажите, почему именно здесь переходите дорогу? не понятно. Спасибо. Добрый день, Полтавский тротуар не на вынос. Скажите, а почему именно здесь переходите дорогу? Так нравится. Так? Нравится. А, нравится? А да. вы знаете, что здесь опасно? Я слежу за машинами. Да, понятно. Спасибо большое. Добрый день, тротуар не на вынос. А почему именно здесь решили перейти дорогу? Потому что я очень сильно спешу, простите. Спасибо. Елена, почему именно здесь переходите? Почему именно здесь? Потому что очень опасно. Вы бы любите риск. Очень. Спасибо. Добрый день, тротуар не на почему именно здесь переходите? Угу. Добрый день, Полтавский тротуар не на а почему именно здесь решили перейти дорогу? Не можете ответить, да? Жаль.